Здорово. Себе. Кусается? Что? Не трогал? Да ладно. На 10 сантиметров. 28 лет. Ей? Ему. Ему. Мерин. Так? 28 лет он уже что? Анатольевна сказала, пока живой, никакой другой лошади. Я люблю этого прижную скотину. Еще в армии тоже занимались этим. Коров, пожалуйста. Гаврюша, дочка, маленький Гаврюш, там копилка висит. У нас же родился рыжий Гаврюша. Надо чуть-чуть подтянуть. Ой, поняшка. Чуть-чуть зажать его. Смотри, не смотреть. Миш, смотри, какая маленькая. Вот смотри, какая маленькая. Вот, видишь? Я же туда поворачиваюсь. Пробивалка кожи есть. Ее принеси мне, пожалуйста. Так, аккуратненько отходите. А морковкой покормишь лошадку? Надо поблагодарить. Надо спасибо сказать лошадку. Я с тобой рядом. Да ухай!
мамы не было зимы. В городах и селах никогда б не знали б мы этих дней веселых. Не кружила б малышня возле снежной бабы. Не петляла бы лыжня, кабы-кабы-кабы. Не петляла бы лыжня, кабы-кабы-кабы. Кабы не было зимы, в этом нет секрета. От жары устали б мы, надоело бы лето. Не пришла бы к нам метель на денек хотя бы. И снегирь не сел на ель, кабы, кабы, кабы. И снегирь не сел на ель, кабы, кабы, кабы. Кабы не было зимы, а все время лето. Мы не знали пути мы новогодней этой. Не спешил бы Дед Мороз к нам через ухабы. Лёд на речке бы не замёрз, кабы-кабы-кабы. Лёд на речке бы не замёрз, кабы-кабы-кабы. Кабы не было зимы в городах и селах. Никогда б не знали б мы этих